إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Баракаллаху фикум, с дозволения Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля мы начинаем новую дауру под названием «Сунна побуждает нас относиться к жене хорошо». Многие мужчины, исповедующие ислам, не имеют понятия о том, какое особое место отведено женщине, братья, в исламе. Многие мужчины убеждены в том, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, является примером для них в религии, но при этом не обращает внимания на то, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, относился к своим женам и каким образом строил с ними отношения. Не думай, что мусульманин будет отрицать то, что он, саллаллаху алейхи вассалям, строил отношения со своими женами именно так, как ему это внушал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. То есть его создатель и создатель его жен. И Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, когда увидел, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, воплощает законы Всевышнего в своем доме и вне дома, сказал о нем: «Ва иннака ля аля хулюкин азим». Воистину, твой нрав превосходит. Знай, брат, что тот, кто обратился к тебе со словами «Саллю кама раайтумуни усалли», молитесь так, как вы меня видели молящимся, и тот, кто тебе, о мужчина, сказал «Хузу анни манасикакум», учитесь у меня вашим обрядом хаджа, он же сказал: лучший из вас тот, кто лучше всех из вас относится к своей жене, а я лучше всех из вас отношусь к своим женам. Подобно тому, братья, как мы, услышав слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о молитве и хаджи, стремимся изучать, как нужно совершать эти обряды по сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, таким же образом мы должны стараться изучить тот аспект сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в котором разъясняется, как стать его последователем в супружеских отношениях. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обращается к нам с призывом, сказав: «Я юллазина аману дхулю фи сильми кафа, валя таттабиу хутувати шайтан, иннаху лакум адуву мубин». «О те, кто уверовали, принимайте ислам целиком и не следуйте по стопам сатаны, воистину он для вас явный враг». Также Всевышний Аллах Субхану ва Тааля предостерегает, братья, нас от качества иудеев, сказав: «Афату минуна бибадль китаби ва такфуруна бибад, фама джазау ма яфалю залика минкум илля хизюн филь хаяти дуня, ва йоумаль киямати юраддуна иля ашаддиль азаб, ва маллаху бигафиль амма та'малюн». Неужели вы верите в одну часть Писаний и отвергаете другую? Воздаянием тому, кто совершает подобное, будет позор мирской жизни. И в день воскресения они будут подвергнуты еще более страшным мучениям. Аллах не находится в неведении о том, что вы совершаете. Поэтому тот мусульманин, который берет часть религии, связанной с молитвой или с хаджем, и следует за ней, и при этом оставляет тот аспект, который связан, баракаллаху фикум, с супругой, отношения к супруге, и оставляет это, об этом человеке сказано, что они будут подвергнуты, баракаллаху фикум, мирской жизни, позору. И в судный день они будут подвергнуты еще больше страшным, мучительным наказаниям. К сожалению, братья, многие из нас, хотя и приняли сердцем тот факт, что надо хорошо относиться к жене, то есть в целом, но так и не поняли, как это воплощать в жизнь, как практиковать это, не говоря уже о том, что некоторые из нас поступают со своими женами вопреки сунны, будучи убежденными в полном соответствии своих поступков с законом ислама. Как сказал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля: «Куль халь нунаббиукум биляхсарина амаля, аллазина далля са'юхум филь хаяти дуня ва хум
яхсабуна аннахум юхсинуна суна. Скажи, не сообщить ли вам о тех, чьи деяния принесут наибольший убыток, то есть судный день, о тех, чьи усилия заблудились в мирской жизни, хотя они думали, что поступают хорошо. Логично, братья, что основной причиной подобного является отсутствие в наших странах необходимого как теоретического, так и практического знания. Из-за отсутствия ученых и достаточного количества требующих знаний, которые бы рассказывали и показывали бы людям на личном примере, как правильно следует практиковать сунну пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Также хотелось бы отметить, что многие женщины придерживаются мнения, что ислам ущемляет их права. На самом же деле это далеко не так. И прослушав то, что мы разберем на этих уроках, каждая мусульманка почувствует, какое высокое положение ей отведено в исламе. Что же касается тех женщин, которые еще не приняли ислам и будут слушать эти лекции, то мы спросим вас, после того, как вы услышите эти лекции, где еще есть что-то подобное, где есть еще что-то подобное из того, что вы услышите дальше. Перед тем, братья, как начать разбор, то есть этой темы, хотелось бы упомянуть некоторые важные основы. Упомянуть несколько очень важных основ. Первая основа: следует знать о том, что мужчина является опекуном женщины и несет за нее ответственность, а не наоборот. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Ар-риджалю каввамуна аля ниса, бима фаддаля Аллаху ба'дахум аля ба'д, ва бима анфаку мин амвалихим». Мужчины являются попечителями женщин, потому что Аллах дал одним из преимущества перед другими, и потому что они расходуют из своего имущества. В этом аяте указание, во-первых, братья, на то, что мужчины несут ответственность за женщин и обязаны побуждать их к соблюдению обязанностей перед Аллахом и воздержанию от порочных поступков. Во-вторых, мужчины должны и обязаны обеспечивать своих жен, а не наоборот. Третье, Аллах дал мужчинам превосходство над ними на этом свете, который проявляется в разных формах. Каких? Во-первых, только мужчина может быть пророком. Только мужчина может быть правителем. Только мужчинам приказано совершать некоторые обряды поклонения, такие как, допустим, участие в военных действиях, молитва в джамаате, молитва пятничная и так далее. Большинство материальных пожертвований является обязанностью мужчин и не меняется в обязанность женщинам. Это значит, что мужчины расходуют свои средства на самые разные цели и являются покровителями и опекунами женщин. Женщины же, братья, находятся в зависимости от своего мужа. И в его обязанности входит заботиться о том, кого Аллах велел ему беречь и охранять. Жены обязаны быть покорными своему Господу и своему мужу. Вот почему далее говорится, что праведная жена всегда покорна Всевышнему. Дальше, потому что в аяте говорится: «Фасалихату канитатун, хафизатун лильгайби бима хафизаллах, валляти тахафуна нушузахунна фаизухунна». Аль-ая. Аллах говорит, праведные женщины. Кто они, праведные женщины? Покорные мужья. И хранящие то, что положено хранить в отсутствии мужей, благодаря заботе Аллаха. И поэтому, баракаллаху фикум, жены обязаны покорными быть своему Господу и своему мужу. Вот почему далее говорится, то есть описана женщина такими качествами, что праведная жена всегда покорна Всевышнему Аллаху и покорна своему мужу, даже в его отсутствии. Она охраняет его честь и имущество, и это удается ей благодаря тому, что Аллах оберегает ее и оказывает ей поддержку. То есть в этом аяте намек на что, баракаллаху фикум? Если женщина хочет быть описана такими качествами, ей нужно просить помощи у кого? У Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля. Она не способна самостоятельно справиться с этой обязанностью, потому что человеческая душа всегда велит человеку творить зло. Но если человек полагается на Творца, то он оказывает ему необходимую помощь во всех религиозных и мирских делах. Четвертое, братья. В этом аяте указание на то, что женщине недозволено посягать на то, чем Всевышний Аллах наделил женщину. Стоит отметить, братья, что все вышеперечисленное не следует воспринимать как некий вид ущемления женского пола. То есть то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал, «Ар-риджалю каввамуна аля ниса», мужчины являются попечителями женщин, потому что Аллах дал одним из них преимущество перед другими.
Поэтому не надо этот аят воспринимать, баракаллаху фикум, как некий вид ущемления женского пола. Нет. На самом же деле в этом аяте указание на проявление милости к женщине и учет ее женской природы. Как сказал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, «Валяйса закару каль унфа». Мужчина не подобен женщине. Наше же общество, особенно в последние 100 лет, пытается всеми возможными методами внушить женскому полу, что она такой же человек, как и мужчина, равноправный, который должен взять оружие и выйти защищать страну, одеть желтую жилетку и идти класть асфальт и рельсы, быть водителем троллейбуса, трамвая, работать по 8 или 10 часов, а иногда и сутками, находясь на вахтах, ходить в магазины, на рынке, тащить на себе мешки и сумки. Все это, чтобы прокормить семью и быть ее полноценным членом, полноценным равным членом. Также все преподносят. И на настоящий момент даже многие мусульманки сами не поняли то, что их фитра, их естество поменялось. И каждая вторая сестра стремится стать независимой, самодостаточной, успешной бизнес-вумен, одним словом, хочет быть и мужиком, сама того не понимая. Сама того не понимая. Это что касается первой основы. Вторая основа, баракаллаху фикум, муж должен бояться Аллаха в своем отношении к жене. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Йома яфируль мар'у мин ахи, ва уммихи, ва аби, ва сахибатихи, ва ахи». В тот день человек убежит от своего брата, своей матери и своего отца, своей жены и своих детей. И все это по той причине, что в судный день эти люди, родители, жена, брат и дети, будут требовать от человека те свои права, в которых они допустили упущение в отношении этих лиц. То есть придет твоя жена, брат, ладно, жена, твоя мать, твои родители, и начнут у тебя требовать свои права. И поэтому ты начнешь от них бежать. Как об этом сказал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал про жен: «И бойтесь Аллаха в том, что касается жен, ибо вы взяли их как то, что доверено вам Аллахом, и сделали их дозволенными для себя по слову Аллаха». То есть в судный день ты предстанешь пред Аллахом и будешь спрошен о своем отношении к своей жене. Третья основа, братья. Знайте, что каждый из супругов, будь то мужчина или женщина, занимает определенное положение перед Всевышним Аллахом. Кто-то ближе, кто-то дальше. И то, что Всевышний Аллах по некоторым причинам в некоторых вопросах мирской жизни дал предпочтение мужчине перед женщиной, ни в коем случае не указывает на то, что он лучше своей жены перед Всевышним Аллахом. Как сказал Всевышний Господь: «Я юаннас, инна халакнакум мин закари ва унса, ва джаальнакум шуруба ва кабайля литаарафу, инна акрамакум индаллахи аткакум, инна Аллаха алиман хабир». О люди, воистину мы создали вас из мужчины и женщины, и сделали вас народами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга, и самый почитаемый перед Аллахом среди вас кто? Мужчина или женщина? Наиболее богобоязненный. Независимо от пола, независимо от племени, независимо от народности. Воистину Аллах знающий, ведущий. Поэтому, если твоя жена боится Всевышнего Аллаха больше тебя, то она более любима и чтима Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля. И что же может ждать тот, кто проявляет несправедливость и плохо относится к того, кого любит и почитает Всевышний Аллах? Как пришло в достоверном хадисе, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал о том, что Всевышний Аллах сказал: «Кто враждует с близким ко мне, тому я объявляю войну». Что же может ждать того, кому объявляет войну сам Всевышний Аллах Субхану ва Тааля? Четвертая, братья, основа. Как муж, так и жена должны не забывать о том, что каждый из них должен быть занят конкретно только тем, чем обязал его Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. И, соответственно, каждому из них следует изучать то, чем обязан именно он, а не то, чем обязаны ему окружающие. И быть требовательным в первую очередь к своим обязанностям перед другими, а не к обязанностям других перед ним. И если каждый из супругов будет соблюдать то, чем обязан он перед другим, не обращая внимания на то, чем обязаны другие перед ним, то они смогут ужиться друг с другом, даже если они не испытывают друг другу чувств. Потому что в жизни разное бывает. И бывают такие обстоятельства, что иногда мужчине приходится жить с какой-то женщиной без чувств к ней.
А бывает, женщине приходится жить с мужчиной без чувств к нему. Но если они будут, еще раз повторяю, соблюдать каждый и думать только о своей обязанности перед супругом или супругой, у них все получится. И они будут жить лучше, чем те люди, которые любят друг друга. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: каждый из вас пастырь, и каждый будет спрошен о своей пастве. То есть о том, за что был ответственен именно он. Правитель является пастырем и будет спрошен о своей пастве. Мужчина является пастырем своей семьи и будет спрошен о своей пастве. Женщина является пастырем дома своего мужа и будет спрошена за свою паству. Давайте приведем пример тому, что мы сказали. Для многих из нас в наше время непонятно, как раньше люди женили людей. При том, что жених и невеста даже знать не знали друг друга. Но также, если мы читаем историю ислама, пришел, посватался, приходит отец, у дочки спрашивает: там к тебе такой сватается. Если она молчит, будучи девственницей, значит, она согласна. И все. Мало этого, это даже у неверующих так было. То есть тот, кто смотрел раньше до ислама фильмы и так далее, видел, приходят, они не дружили, они за ручки не держались, в кинотеатр вместе не ходили. Так же. Они женились, и в большинстве случаев у них были удачные браки. И только иногда случалось так, что они разводились по какой-то другой внешней причине. Причиной успеха этих браков, будь это у мусульман или же не у мусульман, было то, что как парень, так и девушка были правильно воспитаны. Есть понятие, называется институт семьи. То есть их правильно воспитывали. Каким девушку учили, какой ты должна быть женой, парня учили, каким ты должен быть мужем. То, о чем мы говорим на этом уроке, в них вкладывалось с детства. И поэтому они, поженившись, начинали практиковать эти жизненные правила, и это в большинстве случаев приводило к успешному браку. И такое воспитание, то есть правильное построение семейных отношений, закладывалось для стабильности общества. У нас, баракаллаху фикум, религия была ниспослана на землю Всевышним Аллахом для того, чтобы воплотить благо и увеличить его. То есть по-арабски это звучит тахкику масалих, аль-масалих ва такфируа. И для того, чтобы устранить вред и свести его к минимуму. То есть та'атиль аль-мафасид ва таклилюа. И шариат был послан для того, чтобы сохранить 5 вещей: религию, жизнь, разум, потомство и имущество. И поэтому семья в своей основе должна строиться на тех же принципах. То есть для сохранения религии, жизни, разума, потомства и имущества. И если люди будут подходить к вопросу бракосочетания таким вот именно образом, как мы говорили выше, то есть каждый будет требователен только к своим обязанностям перед другим и не будет требовать то, чем обязаны другие перед ним, тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля наделит каждого из супругов больше, чем то, к чему они стремились, а это чувством, любовью и взаимопониманием. Также ответвлением от этого вопроса является следующее правило. Только счастливый человек может осчастливить другого человека. Только счастливый человек может осчастливить другого человека. Это тоже очень важная основа. Вот то, о чем я сейчас говорю, раньше в людей закладывалось с детства. Значит, мы взяли основу. Первое, давайте быстро повторим, то, что мужчина стоит над женщиной. Второе, мы сказали то, что каждый из супругов, кто-то имеет ближе положение к Всевышнему Аллаху. И то, что мужчина дал женщине преимущество над чем-то в мирских вещах, ни в коем случае не указано на то, что он может быть лучше у женщины. И поэтому, если твоя жена лучше у Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, чем ты, ни в коем случае не начинай с ней воевать. Третье, баракаллаху фикум, мы сказали, что то, что каждый из супругов, будь то, мы сказали, второе, то, что мужчина должен бояться от Всевышнего Аллаха в отношении к своей жене. Четвертое, то, что каждый из супругов, будь это муж или жена, каждого должна заботить его обязанность перед супругом. И точно так же женщина должна только заботить ее обязанность перед супругом. И не смотреть на то, кто перед кем чем обязан. Ответвлением от вышесказанного является вопрос, или является правило, которое звучит: только счастливый человек может осчастливить другого человека. То есть, например, если женщина не испытывает счастья от нахождения со своим супругом по разным причинам, то не надо винить в этом кого? Супруга. А в первую очередь в этом надо винить саму себя.
Почему? Потому что только счастливый человек может осчастливить другого. У мусульманки множество причин быть счастливой. Замужней мусульманки множество причин быть счастливой. Хотя бы потому, что она находится рядом с любимым ей человеком. И даже то, что она имеет возможность дарить ему свою любовь и свою заботу, уже само по себе должно приносить ей счастье. И когда женщина научится испытывать счастье, даря свою любовь мужу, тогда она не будет обращать внимание на то, как он реагирует, и отвечает ли он взаимностью, так как она уже нашла множество других причин испытывать счастье рядом с ним. И если он еще ответит взаимностью, то тогда ее счастью не будет границ. Вот эту вещь, если уж Аллах нас испытал тем, что мы воспитаны в джахили, воспитывайте в своих детях. Мы нечто подобное практикуем, братья. Если женщина, сейчас я приведу вам пример, если женщина не находит причин быть счастливой рядом с любимым ей человеком, то пусть она задумается, справедливо ли требовать и ждать от своего мужа того, что ты сама к нему не испытываешь. Можно привести пример, как мы практикуем в наши дни это правило, что только счастливый может принести счастье. Потому что эту вещь от нас, вот это безбожное коммунистическое государство не смогло собрать. Они много что забрали. Они разрушили институт семьи. Мужчина, семья как строится? Женщина дома рожает детей и воспитывает. Мужчина выходит, зарабатывает, возвращается. У нас же, баракалуфикум, когда пришел Советский Союз, что сделал? Мужчина также зарабатывает. Ты дома не должна сидеть, ты тоже должна зарабатывать. А дети наши? А детям мы открыли детский сад. Оторвали маму с папой от родителей. Растет ребенок, год родители не видят, 2 родитель не видит, до 6 лет родитель не видит, школа родитель не видит, институт родитель не видит. О каком благочестии после этого может мечтать родитель со стороны своего ребенка, который не знает вообще родителей своих? Для него что мама, что соседка, одно и то же. Вот так вот рушилась семья. Вот так вот рушилась. И вот таким же образом в наше время некоторые мусульмане сами по отношению к себе так поступают. Однако есть вещь, которую не смог Советский Союз отобрать. А это что? Мать у ребенка, пока он младенец. Поэтому женщине давали что? Декретный отпуск. Мать любит ребенка и счастлива этой любви, при том, что она на момент этой любви, может быть, не получает никакой благодарности и взаимности. Так или не так? Вот от маленького ребенка что она получает? Но она же испытывает счастье от его наличия. И если посмотреть объективно, то со стороны ребенка она видит чисто потребительское отношение. Спать ей не дает. Правильно? Постоянно грудь просит, ей уже больно. Никакого сна, никакого, только она и слышит его крик и так далее и тому подобное. И при всем этом она с ума сходит от любви к нему. И счастлива от возможности дарить эту свою безвозмездную любовь. И когда ребенок немного вырастет, женщина начинает видеть плоды своей любви, вложенной в этого ребенка. И этот ребенок начинает одарять свою маму любовью в ответ. Ее счастье становится еще больше. Вот у женщины же с ребенком получается так. А почему она так же с мужем не поступает? На опыте, вот жизненный опыт получается, валлахи, с мужем так же получится. Вложись в него. И рано или поздно, то есть женщинам обращаемся, вложись в мужа. И рано или поздно пожнешь плоды своих стараний. Например, говоря нежные слова супругу или делая для него что-то приятное, радуйся тому, что ты рядом с ним, что он у тебя есть, и ты имеешь возможность в любой момент насладиться его присутствием и стать причиной его счастья, и не жди ничего взамен. Потому что твое сердце богато тем, что оно отдает. Вот запомните, сердце должно быть богато чем? Тем, что оно отдает. И это во всех делах в исламе. Всегда будь богат тем, что ты отдаешь. Даже не благодаря тебе люди. Аллах Субхану сказал: «Ля иннама нут'имукум ливаджилля». Мы вас кормим ради лика Аллах. «Ля нуриду минкум». Мы желаем не от вас, не желаем от вас. Джазау валя шукура. Ни воздаяния, ни благодарности. Аллах описал верующих таким качеством. Вот так же ты относись к мужу. Не надо мне ни от воздаяния, ни благодарности. Просто я счастлива тому, что могу тебя одарять любовью.
И у Аллахи, Аллах Субхану сказал: «Валявина джагаду фина лянадиянум сульба». Те, которые усердствуют на нашем пути ради нас, мы одарим его тем, что поведем нашими путями. У Аллахи, Аллах Субхану сделает так, что муж будет с ума от любви к тебе сходить. И будет для тебя делать все. У нас есть запись. Может быть, кто-то ее слушал. Если кто не слушал, может ввести в YouTube. Как сохранить семью. Напишите, как сохранить семью, Ринат Абу Мухаммад. Она короткая, 12-минутная запись, баракаллаху фикум. Мы там вот об этом говорим немножко, просто чтобы не повторяться. Пятая основа. Следует знать о том, что души как войны. Если находят общее, сходятся. Если не находят общее, расходятся. Всевышний Аллах Субхану сказал: «Аль-хабитату лиль-хабитин». «Валь-хабитуна лиль-хабитат». «Ват-тайгибату лит-тайибина, ват-тайибуна лит-тайибат». «Уляйка мубаррауна мимма якулюна лягу махфирату варискум карим». Скверные женщины, хабитат, как переводится, скверные женщины, или же ученые говорят, смысл скверные дела. Скверные женщины или скверные дела для скверных мужчин. Скверные мужчины для скверных женщин или для скверных дел. Хорошие женщины или дела для хороших мужчин. А хорошие мужчины для хороших женщин или дел. Они не причастны к тому, что говорят они клеветники, то есть имеется в виду кто? Айша, рады Аллаху, не причастна к тому, что ее обвинили в прелюбодеянии. Эти аяты по этому поводу были. Почему? Потому что она хорошая женщина для хорошего кого? Мужа. Это самый лучший человек в истории человечества, Мухаммад, саллаллаху алейхи. Им уготованы, то есть тем, кто обвиняет этих хороших женщин, извиняюсь, они не причастны к тому, что говорят о них клеветники, то есть если кто-то оклеветал хорошего человека, который делает хорошие дела, или кто-то оклеветал хорошую женщину, которая являлась женой хорошего человека, они не причастны к тому, что говорят о них клеветники. Им уготованы прощение и щедрый удел. Это аят успокаивает тех призывающих или тех ученых, требующих знаний, которые призывают Всевышнего Аллаху и на него клевещут. Аллах сказал тебе, им уготованы прощение и щедрый удел. Зачем расстраиваться? Поэтому, если тот, с кем ты живешь, скверный человек, и при этом Аллах предопределяет так, что ты продолжаешь с ним находиться, то значит ты такой же скверный. Если же ты не такой, то Всевышний Аллах либо исправит того, кто рядом с тобой, либо разлучит вас, предопределив причины разлуки. Как сказал пророк саллаллаху алейхи ва саллям, души как войны. Если находят общее, сходятся. Если не находят общего, расходятся. Также пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если два человека полюбят друг друга ради Аллаха, но потом они полюбили друг друга ради Аллаха, но потом они разлучились, то это по той причине, что один из них сделал какой-то грех. Души поменялись. Аллаху алям.